На конкурс «Дети читают стихи» для лабиринт.ру. Туркина Нина, 8 лет, город Тюмень. Нынче масленица с нами, Наталья Капустюк. Веет воздух весной, пар спешит народ честной. До утра, до сеньями, в это воскресенье. Всяк идет кому не лень, на Руси особый день. На плечах я у отца, нынче масленица. Видят все глаза мои, вот концерт, а там бои. Звонкая да чистая песня голосистая, то летит, то стелится про купца, про девицу. Больше нравится мне пляска, это праздник, это сказка. Стала мама хоровод, лебедь белая плывет. С папой мы удивлены, и ватрушки, и блины. С пылу жару их съедают, а они не исчезают. Пахнет солнцем и блинами, нынче масленица с нами. Станем чучело жить.